Все готовы? Готовы? Да. Сейчас послушаем, как вы поете. Это значит хорошо. Это значит правильно. Это добро в твою жизнь входит. Счастье, любовь и все остальное. И энергия сегодняшнего праздника. Да. Мама! Чувствуете Вот этот кайф? да! И полетела. Ты что там делаешь? Я прям чую, под глазами. Папу с сыночком, да, папа. Опа! Ох, девки любили меня, по вечеркам водили меня. По молоденьким девчоночкам. Я Кощей, я сейчас буду... Девица красная, пойдем я тебя... Я их буду заставлять юбки одевать. Накрути что-нибудь. Вот. Вот теперь кожа. Я Кощей, я Кощей. Я Кощей. Вот кожа, Молодец. девка. Давай, давай, Кожа. бабушка. Люба посмотреть, Люба. Руки обниматься просят, понимаешь? Хороводы водить просят. Плясать будет? Плясать будет. Да, мы сейчас это проверим. Сразу все Поток вместе. пошел. Я чувствую. Уважаемые гости, приглашаем всех к нам на поляну. Сейчас начнутся игры. Наши любимые хороводные. Так, мальчишки и девчонки, а также их родители, парами встать за нами не хотите ли? Хотите или не хотите ли, встанете все. Давайте живенько. Начинаем. Есть кто живой? Кто без пары? Все парные, что ли? Ладно, хорошо, пошли тогда парами. За нами парами все.
Один вылетел. Вот уже кого-то вынесло. А почему вынесло? Потому что не крепко держались. Низкий покос. И Как нечестно, честно. Я одной рукой только. друзья, возьмемся за руки. Можно подружиться, залоготочить, умницы! Ай, хорошо! Остальные похлопали, вы что? Все! Зажигай, Наумыч! Раз, два, три, орём! Давай! И громко, все вместе, все, кто кругом, ура! Ой, вы гости, гости, долгожданные, проходите, гости наши званые, проходите, гости наши званые, будьте наши гости с нами равные. На горе стоял казак, он Богу молился за свободу, за народ, а резко поклонился. Ойся, ты меня не бойся, я тебя не трону, ты не беспокойся. Ойся, ты меня не бойся, я тебя не трону, ты не беспокойся. Поехали, поехали, поехали! Играем, играем, молодцы, давай, давай! А девчонки смотрят. Да, на ловкость, на смекалку, парни. 2, 3, кто кого? Есть, все. Пошли! На полметра, там, на 40 сантиметров, утащить. Давай! Давай, полметра хотя бы. Молодцы! Стоп, машина! Отлично, побратались! Прямо по-братски побратались, обнялись, благодарность дали. Остановка! Карли! О, поддержка какая! Стоп! Начали! Вперед сюда, вперед на него! Шагай. Отлично! Благодарность! Побратались! А теперь общий круг, быстрее общий круг. Переходим к делу серьезному. Общий круг. Бойся, ты меня не бойся, я тебя не трону, ты не беспокойся. Бойся, ты меня не бойся, я тебя не трону, ты не беспокойся. Еще раз! Отлично! Для людей просил казак,
Обнимите их всех, которая тянулась, которая стремилась. Да. Чтобы они знали, что ваша сила. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Стоп! Побратались? 4, 5, 6, 7. Это 7. Молодцы, побратались. Вот что значит дружбе, как можно друг друга учить, ребята, хорошо. 7, 8, 9, 10, стоп! Внимание! Слушай Наумыча! Побратались! Красавцы! Все, общий круг прибираем, купаете. 20 круг все встали. А где венки взяли? Уже наплели. Девочки, женщины, дети, все в круг. Заплетет венок Ивана Купала, милый на вечерней на заре. Купала, купала, где ты была, огни зажигала, девок и наряжала. Купала, купала, девок и наряжала, венки заплетала, в реченику бросала. Это у тебя видео или Видео. Ой, какая красота! Мне бы крылышки, как у сокола, мне бы силушку, как у камушка. Венки заплетала, в реченику бросала. Купала, купала, где ты пробывала, огни зажигала, девок и наряжала. Купала, купала, девок и наряжала, венки заплетала, в реченику
Только мы с конем по полю идем. Только мы с конем по полю идем. По полю идем. Конь-то у тебя поздоровел. Он такой конь стал, богатырь. Пошли за мной. По одному. Наша задача сейчас за мной по одному в колонну выстроиться. Нас здесь очень много. Кроем в любом случае всю поляну. Заблудилась я в медовых травах, искупаюсь в утренней росе. Заплетет венок Ивана Купала, милый на вечерней на заре. Купала, Купала, где ты пробывала, огни зажигала, девок и наряжала. Купала, Купала, девок и наряжала, венки заплетала, в реченику бросала. Теперь восьмерочки сюда ко мне, на меня подходим. И теперь мы объединяемся по 16. Беремся за руки и пошли. Фотограф, просьба освободить поляну или лечь, или взлететь. Так, по 16. Хорошо, идем. По 32 бы я вас собрал, но поляна маловато. Для такого количества. Кто-нибудь запускал квадрокоптер, а? Я хочу посмотреть, посчитать. Заблудилась я в медовых травах, искупаюсь в утренней росе. Заплетет венок Ивана Купала, милый на вечерней на заре. Купала, Купала, где ты пробывала, огни зажигала, девок и наряжала. Купала, Купала, девок и наряжала, венки заплетала, в реченику бросала. А вот
Глаза в глаза смотрим. За речкою, за быстрою зеленые берега. И ой, лёли, ой, ляли, ой, ляли, ляли, ляли. Зеленые берега, там девица гуляла. И ой, лёли, ой, ляли, ой, ляли, ляли, ляли. Там девица гуляла, она по воду пошла. И ой, лёли, ой, ляли, ой, ляли, ляли, ляли. Она по воду пошла.
можем встать друг напротив друга, но нам это нужно сделать на 4 стороны света. Хорошо, теперь развернулись, пошли в другую сторону. Движение сменилось. Итак, развернулись. В обратную сторону пошли, сменилось направление. Смотрим в глазки, радуемся, улыбаемся, поздравляемся. Ищем пару кто-то себе. Страшно, расходимся. Так, а напылили, как тут как будто табун лошадей прошел. Ничего себе очередь. Сейчас у нас Мужики, костер собирать. Да меня уже 5 раз окропили. Ой, Ярила, ой, Купала, ваша очередь настала. Разгораются сердца, словно угли палеца. Гори, гори ясно, чтобы не погасла. Гори, гори ясно. В другую сторону развернулись. Пошли живее! Сзади огня! Чтобы не погасла. Чтобы не погасла. Гори, гори ясно, чтобы не погасла. Гори, гори ясно, чтобы не погасла. Гой Купала, гой Ярила, солнце землю озарило. Калаврат, поворотись, жарче пламя разгорись. Гори, гори ясно, чтобы не погасла. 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 Выше леса, выше гор, поднимайся наш костер, где разлито небо синь, крылья жаркие раскинь. Гори, гори ясно, чтобы не погасла. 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 Пламя хлещет и ревет, будет весел хоровод. Гой Купала, гой Ярила, ваша слава, ваша сила. Гори, гори ясно, чтобы не погасла. Гори, гори ясно, чтобы не погасла. Гори, гори ясно, чтобы не погасла. Гори, гори ясно, чтобы не погасла.
Вот, кто меня позвал. Целый месяц мне напоминали об этом. Ти пливі, пливі, вінок, мовий вінок, ладу, ладу, против сонця на восток, мовий вінок, ладу, ладу. Ти неси, неси, река, мовий вінок, ладу, ладу, не топи.